В эфире «Життя на рівних» и я, Светлана Трифонова. За вікном останній день осені, що означає на старті зимовий паралімпійський цикл. Тож не дивно, що наповно готуються наші збірники до білої паралімпіади у Сочі. У зимових спецвипусках ми познайомимося з ними поближче. А сьогодні на канікули відпускаємо королеву спорту Легку атлетику. А саме срібну призерку Ігору Лондоні та володарку бронзи цьогорічного чемпіонату світу Вікторію Кравченко. Я Кравченко Вікторія. Занимаюсь легкой атлетикой, с Паралимпиады с Лондона я привезла серебряную медаль. Спорт – это моя жизнь. Я вам скажу, я не представляю без спорта свою жизнь. Я скажу, вот сказала, сегодня ребята все меня поздравили, это так приятно, это... Я же говорю, на данный момент нет мужа, нет детей. Ой, сейчас даже хватит. Но... тренера как и родители, и вот ребята, я этим живу. Конечно, Анкори не люблю. Мне нравится наш гимн. У нас красивый гимн уехать, говорю сразу, никуда. Какие там бы там условия, что бы мне предлагали, я свою родину я бы никогда не променяла. И вот знаете, какое чувство гордости, вот, как же хочется услышать. Вот моя мечта, вот все равно я его не достигла. Да, я как бы двух паралимпиад призерка, но вот цель моя мечта, это гимн и пробежать круг почета стади стадиона, круг почета с нашим флагом. главное ставить цель, идти к своей цели до конца. Жизнь без цели не имеет смысла. Ну, живешь просто, себе, живешь монотонно. А когда есть цель, человек стремится к ней, и ты стараешься все, несмотря ни на что, ну, как бы ты все это в сторону, ты идешь к этой цели. Настырность, упорство, трудолюбие, конечно, не лень. Я вам говорю, вот я встаю утром, убегаю на зарядку, дождь, снег, как бы там не было, я бегу. А соседи, когда там по улице, все смотрят, вот мне, что быть, она не спит, не лежит, а пацана бегает. Она не надо. Людям каждое утро встают, они а им почистят зубы. да это, это принято, это так надо. Вам почистить зубы, а мне утром побегать. Это одно и то же. мне кто-то сказал после травмы, что я буду заниматься спортом, я буду защищать честь страны, я буду ездить на соревнования, на международные старты, я никогда в жизни не поверила. Ну, как бы, с одной стороны, не было бы горя счастья, по-моему, для говорят, но с другой стороны, спорт восстановил. Ну, когда если бы не спорт, я вернулась, так бы я и сидела безработная, и папа, мама, и я. Вот вы не представляете, какое чувство внутреннего удовлетворения, когда там сделал хорошо тренировку. Или даже на соревнования съездил, выступил хорошо. Значит, ага, ты работал, ты не зря работал, ты добился того, чего ты хотел. Все равно у меня мечта. Хочу быть чемпионкой. И понимая, что молодежь наступает на пятки, что уже возраст тяжело. Но все равно надо доказывать, стремиться в спорах, в пороховницах. Каждому человеку в жизни нужно ставить цель, идти к своей цели, несмотря ни на что. какие бы ни были жизненные преграды, может быть даже в первый раз что-то у человека не получается, но ничего, нужно не опускать руки, и идти дальше к этой к своей цели. И несмотря на нашу трудную жизнь, на все жизненные преграды, держаться оптимистом иметь хорошее настроение. Главное не лениться. Упорство, трудолюбие. И по-любому это все воздастся. У Алексея Пашкова травма беднородження. Що не заважало з маличку займатися спортом. Найбезпосередніший атлет української збірної піднявся на другу сходинку у Паралімпійського п'єдестала у Лондоні, лише сім років тому, відкривши для себе метання диску. Про запоріжця можна говорити багато, але повірте, краще один раз побачити. Мене зовут Олексій Паспов. Я із колоду Запоріжжя. За нас оказницька. Из Лондона привез серебряную медаль. Когда начал заниматься спортом, ну, как-то ну, лучше себя начал чувствовать. Благодарю даже. мне. Вот, говорит, ну, Алексей, молодец, пошла ему на мне был предложил щенка говорит, есть щенок петбуля. Мне этот щенок очень сильно понравился. Заложил свой телефон и купил себе собаку. Я пытался um, осознать, когда человек um, жил в жизнь а потом um, обрубался um, и стал инвалидом. Um, надо в себя взять себя в улыбку и жить дальше. Це напевне. я нінчу в ту інвалідум. От і все на сьогодні. У новому сезоні ми готуємо для вас ще більше інтригуючих та душевних історій. Несподівані повороти долі та неочікувані амплуа наших іменитих паралімпійців. Тоже не пропустить найти у уже на рівних. И до зустрічі в эфире.